동방박사 세 사람을 위해서 하나님께서는 하늘의 별을 띄우셨습니다. Господь Небесный Отец, только для того, чтобы мы, живя на этой земле, видели славу Ты, Господь, на небе, Господь поставил звезды, светила свои, луну. 사마리아 우물가에 불쌍한 여인을 위해서 주님께서는 피곤한 몸을 이끌고 사마리아 땅으로 가셨습니다. Господь Небесный Отец, только Господь ради того, чтобы встретиться с женщиной у самарянка, у колодца, Ты, Господь Бог, такой уставший, Господь изможденный, но Господь Бог пришел к этому колодцу. 이 시간 힘들고 어려운 가운데에서도 주님의 은혜를 사모해서 주님 앞에 나온 자들을 주님께서 기뻐하시고 저들을 위해서 은혜를 예비하신 줄 믿습니다. Господь Небесный Отец, я, Господь, твердо верю в то, что Ты, Господь Бог, радуешься тому, Господь, который, несмотря на то, что он испытывает огромные трудности в этом мире, но, надеясь на Тебя, сегодня пришел пред лице Твое Божие, и я верю, что Ты, Господь, приготовил для них благодать свою Божью. 말씀을 듣는 가운데 치료받게 하시고 Господь, во время слышания Слова Божьего даруй исцеление. 말씀을 듣는 가운데 문제가 해결되게 하옵소서. Во время слышания Слова Божьего да решатся все проблемы. 주님께 영광을 돌리고 예수님의 이름으로 기도합니다. Мы славим во всем нашего Господа Бога и во имя Иисуса Христа молимся. Аминь. 아멘. 이시라 주님께 박수. Еще раз слава нашему Господу. 하나님이 은혜를 주실 것입니다. 같이 한번 인사하시고 Давайте скажем друг другу, Господь Бог даст благодать свою Божью. 앉으세요. Присядьте, пожалуйста. 자, 우리 찬양팀 수고했는데 큰 박수. Громкие аплодисменты группе прославления, группе Эльтон. 자, 하나님 말씀을 먼저 보죠. 이사야 55장 8절에서 11절입니다. Давайте мы сначала, прежде обратимся к Слову Божьему. Это книга пророка Исаия, глава 55, с 8 по 11 стихи. 네, 읽어주세요. Я зачитаю вам этот отрывок. Это книга пророка Исаия, глава 55, с 8 по 11 стихи. «Мои мысли, не ваши пути, пути мои, говорит Господь. Но как небо выше земли, так пути мои выше путей ваших, и мысли мои выше мыслей ваших. Как дождь и снег не сходит с неба и туда не возвращается, но напаяет землю и делает ее способную рождать и произвращать, чтобы она давала семя тому, кто сеет, и хлеб тому, кто ест. Так и слово мое, которое исходит из уст моих, оно не возвращается ко мне тщетным, но исполняет то, что мне угодно, и совершает то, для чего я послал его». Аминь. 아멘. 자, 말씀의 제목은 하나님의 생각과 사람의 생각. И сегодня тема нашей проповеди звучит так. Божьи мысли и человеческие мысли. 네, 한번 따라합시다. 하나님의 повторите. 생각, 사람의 생각. Божьи мысли, повторите, Божьи мысли и человеческие мысли. 자, 여러분들 이 말이라고 하는 것은요 생각에서 나오죠. Дорогие, мы все прекрасно знаем о том, откуда исходит слово. Слова наши. Слова исходят из нашего мышления, из наших мыслей. 그리고 이 생각이라고 하는 것은요 인격이 바탕이 되어져서 이루어지는 것입니다. Более того, а вот мысль наша, это производит нашу личность. Какова личность, такие будут мысли. 나쁜 말을 하는 사람은 좀 나쁜 생각을 하는 거예요. Тот человек, из уст которого исходят плохие слова, у него плохие мысли. 그리고 좋은 인격을 가진 사람은 덕스러운 얘기를 하게 Как 돼요. правило, вот человек достойной личности, то он всегда, как правило, говорит слова, которые приносят пользу другим. 하나님의 말씀은 하나님의 생각에서 나오는 것인데 Ведь Божьи слова исходят из Божьего помышления. 이 하나님의 생각은 하나님의 인격을 바탕으로 이루어진 거예요. Мы все прекрасно знаем, Божьи мысли, но это не что иное, как божественная личность. 우리 하나님의 인격은 완전한 인격입니다. И мы все знаем, что Бог, личность, это совершенно идеальная личность. 완전한 사랑, 완전한 선. Это совершенная любовь, совершенный характер. 그 완전하신 하나님께서 말씀하시는 거예요. И посмотрите, этот совершенный Господь Бог говорит нам эти слова. 그런데 그 말씀을 불완전한 사람들이 받기 때문에 그래서 이해가 잘 안 됩니다. Так как мы люди очень беспокойное существо, и поэтому, принимая Слово Божие, мы никак не можем понять до конца это Слово Божье. 그래서 하나님께서 내가 너희를 위해서 죽었다 이렇게 말씀하셔도 И поэтому, 그럴 리가. как бы Господь Бог, обращаясь ко мне, не говорит о том, что я умер только ради тебя, человеку, он начинает сомневаться, думая, разве может быть такое? 할 수 있거든요. 무슨 말이냐? 나를 믿는 자들에게는 능치 못할 일이 없다고 말씀하시는데 Ведь Господь Бог через Слово Свое Божие говорит каждому, если сколько-нибудь можешь веровать, то все возможно верующему.
그럴 리가 이런다 이 말이에요. Я, слушая эти слова Божии, говорю, а разве может быть так? 여러분들 로마서 8장 5절에서 8절 보면은 Давайте посмотрим послание к римлянам, глава 8 стих с 5 по 8. 육신을 쫓는 자는 육신의 일을 영을 쫓는 자는 영의 일을 생각하나니 육신의 생각은 사망이요 영의 생각은 생명과 평안이라. 육신의 생각은 하나님과 원수가 되나니 이는 하나님의 법에 굴복지 아니할 뿐만 아니라 할 수도 없음이라. 육신에 있는 자들은 하나님을 기쁘시게 할 수 없느니라. Здесь написано послание к римлянам, глава 8, с 5 по 8 стихи. «Ибо живущие по плоти о плоском помышляют, а живущие по духу о духовном. Помышления плоские – суть смерть, а помышления духовные – жизнь и мир. Потому что плоские помышления – суть вражда против Бога, ибо закону Божию не покоряются, да и не могут. Посему живущие по плоти Богу угодить не могут». Аминь. 아멘. 육신의 생각은 하나님과 원수가 된답니다. И здесь посмотрите, ведь плоские помышления, то есть человеческие помышления – это суть вражда Богу. 그러므로 우리가 잘못된 생각 때문에 하나님과 원수 될 수 있어요. Из-за плохих своих мыслей мы можем действительно стать врагом Богу. 그래서 살아계신 하나님과 관계가 없는 사람이 되는 Только по этой причине мы можем стать тем человеком, который не имеет никакого отношения к Богу, который есть для нас любовь. 그런가 하면은 지금까지는 육신의 생각으로 가득 찼었다고 할지라도 이제라도 생각을 바꿔서 하나님의 생각으로 바꾸면은 И напротив, если даже до сегодняшнего дня у меня были только одни плоские помышления, плоские мысли, но если в этот момент я поменяю свои эти помыслы, буду принимать решение, что я буду принимать только духовные мысли, то 그것이 하나님을 기쁘시게 하는 것이요 하나님께서 범사에 나의 삶 속에 역사하시는 거예요. и тогда этим я могу угодить Бога, радовать Господа Бога, и тогда Господь Бог, Он всегда будет действовать в моей жизни. 그러므로 Поэтому- 우리가 하나님의 생각을 받아들여야 되죠. И поэтому, конечно же, мы должны всегда принимать Божьи мысли. 그런데 우리가 하나님의 생각을 받아들이려고 했더니 하나님의 생각과 우리 사람의 생각이 너무나도 다릅니다. Но посмотрите, мы говорим, мы хотим принять Божьи мысли, но мы когда начинаем думать о том, что Божьи мысли, они весьма отличаются от человеческих мыслей. 예를 들면은 пример. 만물의 존재에 대해서 사람들은 모든 것은 진화의 결과다 이렇게 Но 얘기하는데 вот посмотрите, о сотворении мира, о происхождении человека, ведь люди говорят о том, что человек – это продукт эволюции. 하나님께서는 내가 말로 창조했노라 이렇게 А Господь Бог говорит, нет, я, говорит, сотворил все это, я словом сотворил все это. 죽는다는 것에 대해서 사람들은 죽으면 끝이다 이렇게 생각하는데 И то, что касается нашей физической смерти, многие люди думают о том, что если наступит смерть, то конец жизни. 하나님께서는 죽고 나면 심판이 따른다 이렇게 А 말씀하셨어요. Господь Бог, Он через Слово Свое Божие говорит нам о том, что каждому человеку однажды положено умереть, а потом будет суд. 사람이 의롭게 되는 것에 대해서 사람들은 행동으로 의롭게 된다 이렇게 말하는데 О праведности люди думают о том, что и делами своими они могут быть праведными. 하나님께서는 오직 예수를 믿음으로 말미암아 의롭게 된다고 말씀하셨어요. Но ведь Господь Бог, Он говорит о том, что только веруя в Господа Иисуса Христа ты становишься праведным. 우리가 세상을 살면서 성공하는 것에 대해서 И успехи в этой жизни. 사람들은 실력도 있고 노력도 하고 운도 좋아야 된다. И многие люди, живущие в этом мире, большинство думает о том, что, конечно же, человек, он должен быть способным, он должен стараться сам, и более того, у него должна быть хорошая судьба. 하나님의 말씀은 네 영혼이 잘 되면 범사가 잘 되고 강건하다. А напротив, Господь Бог говорит о том, что если будет преуспевать твоя душа, то ты будешь преуспевать во всех других делах. 자, 생각이 달라도 어느 정도지 너무너무 다릅니다. Ну вот посмотрите, насколько наши человеческие мысли отличаются от Божьих мыслей. 그러나 Но 아무리 다르다고 할지라도 상대방이 옳으면 그 말을 따라야 되는 거죠. Ну вот посмотрите, вот даже в миру, да, как бы вот твои мысли, твое мнение не совпадает с мыслями и с мнениями другого человека, но если ты понимаешь, что этот человек прав, ты должен принимать его мнение, его мысли. 지금 나한테 말씀하시는 상대방이 Ну 누구입니까? тогда скажите, кто тот, который сейчас говорит мне свои слова? 하나님이시다. Это Бог. 그 하나님께서 이렇게도 И 말씀하셨어요. этот Бог говорит нам. 범사에 나를 인정하라. Господь Бог, Он говорит, во всех своих делах всегда познавай меня. 내가 너를 도울 것이며 И я всегда буду помогать тебе. 환난 날에 나를 부르라는 거예요. Господь Бог, Он говорит, ты в скорби воззови ко мне. 내가 너의 삶 속의 역사에서 네가 나를 영화롭게 할 것이라. Господь Бог, Он говорит, тогда я буду действовать в твоей жизни, и ты прославишь меня.
요즘같이 힘든 때 이 말씀을 꼭 마음속에 새겨야 됩니다. Дорогие мои, мы непременно должны вот принять вот это вот Слово Божие в свое сердце в такое вот тревожное время. 범사에 함께 하시는 하나님, 그분의 말씀을 우리가 가지고 있는 것은 너무나도 중요합니다. Очень-очень важно действительно иметь в своем сердце Слово Божие, Слово того Господа Бога, который всегда вместе с нами. 자, 지금 잘 아는 것처럼 다윗과 골리앗이 싸웁니다. Мы все прекрасно знаем о том, что Давид, он выступил против Голиафа. 골리앗은 지금 싸우려고요. 그 큰 사람이 갑옷을 입고 칼을 차고 방패 든 사람을 옆에 세웠어요. Ну, посмотрите, вот этот вот Голиаф, он такой великан, но при этом он надел на себя доспехи, он взял меч, он взял копье, он взял щит и выступил, он встал перед Давидом. 다윗은 돌멩이 몇 개 들고 이러면서 나가고 있어요. А Давид же, он собрал несколько речных камней и выступает против него. 지금 두 사람에게 있어서 다른 것이 무엇입니까? Но скажите, пожалуйста, какое различие между этими двумя людьми? 한 사람은 칼을 잡고 한 사람은 돌멩이 든 것이 다른 거예요? Ну, скажите, разница только в том, что один человек держит копье в руке, меч, а второй человек держит в руке камень. 골리앗은 왜 칼을 들었으며 다윗은 왜 Но 돌멩이를 тогда 들었냐? 이 скажите, 말이에요. пожалуйста, почему Голиаф держит в руке меч, а Давид держит в руке камень? 지금 싸움에 임하는 두 사람의 마음이 다른 거예요. Но посмотрите, вот в это вот суть вот этой вот борьбы, это вот душа этих людей, они совершенно мыслят по-другому. 누가 나를 이길 것이냐? 이길 사람 나오려는 거예요. Но посмотрите, вот этот вот Голиаф, великан, он говорит о том, что кто может победить меня среди вас, то пусть он выйдет против меня. 이게 싸움에 임하는 골리앗의 마음인 것입니다. Но посмотрите, да, конечно же, на самом-то деле это борьба между этими двумя людьми, но это вот мысли Голиафа. 다윗의 마음은 뭐예요? Каковы были мысли Давида? 네가 하나님을 대적하였으므로 하나님께서 너를 대적하실 И он говорит, 것이다. так как ты, говорит, ты, говорит, не обрезан, но ты поносишь моего живого Господа Бога, и Господь Бог, Он будет бороться с тобой. 마음이 달라요. И посмотрите, совершенно разное мышление. 결국에 다윗이 이겼죠. В конечном итоге Давид победил. 다윗이 이긴 것은 돌멩이가 이긴 것이 아닙니다. И победа Давида содержалась не в том, что он бросил камень, нет. 문제 앞에서 하나님을 의지하는 마음, 그것이 다윗을 이기게 했다는 거예요. Вот секрет победы Давида в том, сердце, которое вот именно вот во время вот этой вот борьбы, он уповал только на Господа Бога. 이렇게 힘든 세상에서 И вот 범사의 하나님이 나랑 함께 하신다. 이렇게 생각하는 게 너무나도 중요하다. И, конечно же, вот в таком тревожном мире, в котором мы сейчас с вами живем, очень-очень важно всегда думать о том, что Бог со мной. 다니엘은 지금 잡힐 것을 알면서 기도하고 있습니다. Мы все прекрасно знаем о том, что пророк Даниил, он знал, что если он будет продолжать молиться, то его схватят. 지금 창문을 열어놓고 기도하기 때문에 앉아있기 때문에 저쪽에서 사람들이 잡으러 오는 거 보고 있어요. И более того, он всегда молится перед открытыми настежь окнами, и поэтому он прекрасно видит и знает, что к нему идут люди для того, чтобы схватить его. 그걸 보면서 눈을 감고 기도합니다. И он, глядя на это, наблюдая за этим, он, закрыв глаза, молится перед Богом. 무슨 기도였을까? Какова была его молитва? 하나님, 나를 이 역경에서 구해 주시옵소서 이렇게 했을까? Неужели он в этой молитве просил Господа Бога, Господь Бог, ты избавь меня от рук этих людей? 아니요, 성경에 Нет. 써 있어요. Священном 마지막으로 Писании. 감사의 기도를 드렸다. На самом-то деле в Священном Писании написано о том, что пророк Даниил, он славословил Господа Бога и благословлял его. 잡으러 오는 걸 보면서 감사 기도를 합니다. Но вот посмотрите, он, глядя на тех людей, которые сейчас идут для того, чтобы схватить его, он благословляет, славословит Господа Бога. 그 감사 기도의 내용이 무엇이었을까? Тогда давайте подумаем, каково же было содержание вот этих вот славословий в молитве. 모르죠. Конечно же, мы не можем знать суть этой 그러나 молитвы, 나는 짐작할 수 있을 것 но 같아요. я могу предполагать. 하나님 그동안에 내가 하나님 안에 살 수 있게 해주셨던 것을 감사합니다. И он в этой молитве, он благодарил Господа Бога за то, что Господь Бог позволил ему жить в Боге. 내가 포로로 잡혀와서 어릴 적에 포로로 잡혀와서 이 이방 땅에 살았지만은 하나님께서 나를 세워주시고 사용해 주셨던 것을 감사합니다. Господь Бог, я благодарю Тебя за то, что несмотря на то, что я в детстве был схвачен в плен и приведен сюда, но вот именно Ты
пребывая вместе со мной, ты сделал все возможное, чтобы я дожил до этого дня. 힘들고 어려운 상황 속에서도 내가 믿는 자인 것을 포기하지 아니하고 최선을 다하게 해주셨던 것을 감사합니다. Господь, я благодарю Тебя за то, что Ты, Господь, дал мне силы, чтобы вот находясь в таких трудных обстоятельствах, я не оставил веру в Тебя. Я сделал все возможное, чтобы соблюдать эту веру. 이제는 그 일로 인해서 내가 핍박을 받아서 사자굴에 들어가게 되었지만은 Несмотря на то, что благодаря вот такой твердой вере, из-за этого гонения я вынужден буду попасть в львиный ров, но 사자의 이빨을 두려워하지 아니하고 우리 사랑하는 하나님 앞에 믿음의 의리를 지킬 수 있도록 끝까지 붙잡아 주시는 것을 감사합니다. я благодарю Тебя за то, что Ты, Господь Небесный Отец, не дал мне убояться пасти этих львов. Ты не дал мне убояться вот этих вот людей, которые схватили меня, бросают львиный ров. Но я благодарю Тебя за то, что Ты дал мне возможность выстоять в этой вере до конца. 내 영혼을 받아주시옵소서. Господь, Ты прими мою душу. 이렇게 했을 거라고 생각해요. Я думаю, что, наверное, его молитва была такого содержания. 사람들은 지금 다니엘을 보면서 사자를 생각합니다. Вы знаете, а люди же, глядя на этого Даниила, которого схватили, они думают только о львах, которые сейчас поджидают его там. 지금 다니엘의 마음속에 사자가 없어요. Но посмотрите, в самом сердце пророка Даниила не было мысли об этих львах. 오직 하나님이 계십니다. Вы знаете, его сердце полностью было наполнено Богом. 하나님께서 나한테 해주셨던 것들을 생각하면서 Он 감사하고 있다고. начинал вспоминать все то, что Господь Бог делал в его жизни, и он благодарил его. 여러분들 세상적인 눈으로 보면은 지금 다니엘은 죽음을 피할 수 없어요. Да, конечно, чисто по-человечески, да, когда смотришь на эту ситуацию, то у пророка Даниила не было путей избавления от этой смерти. 다니엘뿐만 아니고 누구든지 지금 기도하는 사람은 다 잡혀서 Знаете, 사자굴에 들어가요. это касалось не только Даниила. Вот именно в то время каждого человека, который бы вот так молился Богу своему, должны были схватить и бросить в этот львиный ров. 죽음을 피할 수 없어요. И никто не смог избежать этой смерти. 반드시 죽습니다. Обязательно такой человек должен умереть. 그런데 이 다니엘은 그 환란이 일생 최고의 자랑이고 그리고 최고의 축복이고 앞으로 남은 삶의 큰 능력이 됐어요. Но вот посмотрите, именно вот этот вот миг его жизни это стало для него большой, великой славой. Он мог гордиться всей своей жизнью этой минутой. 그렇게 된 이유가 무엇일까? И стало для него огромной силой. Что же сделало его таким? 사자라고 하는 큰 문제 앞에서 다니엘은 사자 대신에 하나님을 생각했기 때문에 그렇게 된 거예요. А это произошло только по одной единственной причине. Почему? Потому что он думал в этот момент не о пасти львов, не об этих львах, которые поджидали его там. Он думал только о Боге. 다른 이유가 없어요. Нет другой причины. 여러분들 힘들고 어려운 환경 속에서 환경을 바라보면서 큰일 났다 하지 마세요. Дорогие мои, пожалуйста, не паникуйте, глядя на все эти ужасающие события, обстановка, которая окружает нас. 우리 하나님으로 생각을 채우길 바랍니다. Я очень хотела бы, чтобы все ваши мысли, ваше сердце было наполнено только одним Богом. 그래서 이 다음에 내가 정말 내 힘으로는 도무지 할 수 없었던 일인데 하나님께서 기적을 베풀어 주셔서 이 모든 것들을 다 이길 수 있게 해주셨다. 간증할 수 있게 돼야 된다 이 말이에요. Я бы очень хотела, чтобы как раз вот этот вот период нашей жизни, он стал вот именно именно шансом, когда мы можем посвидетельствовать о нашем Господе Боге, когда в такие трудные минуты, когда я не смог бы никогда своими силами решить эту проблему, Ты, Господь Небесный Отец, Ты привал вместе с нами, и Ты дал мне добиться успеха. 많은 사람들이 하나님을 섬기는데 두 마음을 가지고 섬깁니다. Вы знаете, многие люди служат Господу Богу, но они имеют два сердца. При этом. 전능하신 하나님, 살아계신 하나님 이렇게 고백하면서 С одной стороны, они вот своими устами исповедуют «Мой живой Бог, Бог любящий». 근데 그 하나님은 지금 저 멀리 계시고 나하고는 전혀 상관없는 하나님이야. Но при этом этот человек, который провозглашает такое, он представляет, что Бог, он находится вдали от него, он никакого отношения к нему не имеет. 당신은 죽은 자를 능히 살리시는 하나님이십니다. 이렇게 고백하면서 Вот с другой стороны, ты устами своими говоришь о том, что ты Господь Бог, Бог, который воскрешаешь мертвых. 그러면서 그분을 눈앞에 두고 지금 막 슬피 우는 두 자매 마리아 마르다. Ну вот, и вот ты уподобляешься именно двум сестрам Марии и Марфе, которые плачут, скорбят из-за того, что умер их брат. 오병이어로 엊그저께 5천 명이 먹었습니다. Но посмотрите, вот что происходило с израильским народом. Буквально позавчера они были свидетелями того, как насытили 5000 человек. 근데 오늘 또 4천 명을 놓고 똑같이 걱정하고. Ну а сегодня, опять же, их сердца полны заботой о том, как же накормить 4000 человек.
어저께는 하나님이 나를 도우셨다고 할렐루야 간증해 놓고 Но посмотрите, позавчера ты засвидетель, что Господь Бог помог мне, и ты провозглашал «Аллилуйя». 오늘은 또 걱정하고 있어. А теперь ты снова, а сегодня ты опять полон забот всяких. 두 마음을 가지고 하나님을 섬깁니다. Это говорит о том, что мы двоедушны, и вот таким сердцем мы служим Богу. 여러분들 같은 조건이라고 할지라도 어떠한 마음으로 바라보느냐 이게 굉장히 중요한 거예요. Дорогие мои, в каких бы условиях мы не были, но очень важно, вот с каким сердцем мы смотрим на данную ситуацию. 문제만 보느냐, 문제 속에 하나님이 계시느냐 이거 Знаете, 생각하는 건 너무나도 중요합니다. Вы знаете, очень-очень важно, когда ты сталкиваешься с какой-то проблемой, ты просто вот позволяешь этой проблеме накрывать тебя, или же вот среди этих проблем ты видишь Бога. 우리 시편 91편 14절 15절 보면은 Если мы посмотрим Псалом 90, то 14-15 стих, то там написано. 하나님이 가라사대 저가 나를 사랑한즉 내가 저를 건지리라 저가 나의 이름을 안즉 내가 그를 높이리라. Написано за то, что Он возлюбил меня, избавлю Его, защищу Его, потому что Он познал имя Мое. 지금 내가 무언가 빠져 있다는 얘기죠. Это говорит о том, что сейчас я оказалась в яме в какой-то. 내가 넘어져 있다는 얘기죠. Это говорит о том, что я сейчас упал. 그런데 내가 하나님을 알고 하나님을 사랑하고 그 마음으로 있었더니 하나님이 나를 건지신다는 Но 거예요. говорит, но даже в таких условиях, когда я, говорит, познал Бога, я возлюбил Господа Бога, то Господь Бог, Он избавил меня, Он вытащил меня из этой ямы, из этого болота. 15절 저가 나에게 간구하리니 내가 응답하리라 저희 환난 때 내가 저와 함께하여 저를 건지고 영화롭게 하리라. И дальше там же в 15 стихе написано, «Воззовет ко мне, и услышу его, с ним я в скорби избавлю его и прославлю его». Аминь. 그 마지막 거 다시 한번 저희 환난 때에 내가 저와 함께하여서 그 사람을 건지고 영화롭게 하겠다는 거예요. Посмотрите, вторая часть вот этого 15 стиха. «С ним я в скорби избавлю его и прославлю его». Аминь. 앞뒤로 꽉 막힌 것 같지만은 Да, кажется, что везде тупик. Нет выхода ни и впереди, ни сзади. 믿음의 눈으로 보면은 길이 보입니다. Но если мы глазами веры будем смотреть на все это, то перед вами откроется путь. 문제 같지만은 믿음의 눈으로 보면은요 해결 방법이 있어요. Да, может быть, меня накрыла эта проблема, и кажется, что я не выкарабкаюсь из этой проблемы. Но если глазами веры буду смотреть на эту проблему, то я могу найти метод решения этой проблемы. 내가 길이요 진리요 생명이라. Почему? Потому что сам Господь Иисус Христос, Он провозгласил, «Я есть путь истинной жизни». 수고하고 무거운 짐진 자들아 다 내게로 오라. 내가 너를 쉬게 하리라. Господь Бог, Он говорит, «Все труждающиеся, обремененные, придите ко мне, я успокою вас». 아멘. 아멘. Аминь. 길이 있다 이 말이에요. Это значит, у нас есть путь. 내가 광야 같은 삶 속에 길을 내고 Господь Бог, Он говорит, «Я в пустыне проложу реки». 너의 삶이 사막과 같다고 할지라도 내가 강을 내리라. Он говорит о том, что в степи я проложу дорогу, и в пустыне проложу реки. 길이 있고 방법이 있어요. Это говорит о том, что перед нами всегда есть путь и есть метод. 하나님 안에서 그렇습니다. Все это бывает, все это может произойти только тогда, когда мы пребываем в Боге. 자, 그런데 믿음이 없는 사람들, 불신자들이 아주 싫어하는 게 있어요. Но вы знаете, вот есть то, что особенно не нравится неверующим людям в нас, верующим. 그것은 믿는다는 사람들이 문제만 생기면 하나님을 부르짖고 도와달라는 Вы 거죠. знаете, почему не нравится? Не нравится им тот факт, что как только мы верующие в Бога люди, испытываем какие-то трудности, мы начинаем взывать Господу Богу и просить у Него помощи. 기도하는 사람들 보면 이렇게 생각해요. И поэтому вот эти неверующие люди, наблюдая за верующими, которые молятся, думают так: 못하면 말지. ну если ты не можешь, ну перестань это делать. 자기 문제인데 끝까지 노력할 생각은 하지 Но это же 않고 твоя личная проблема, то ты должен обязательно всеми своими силами стремиться решить эту проблему. 하나님한테 다 떠맡긴다는 거죠. Но почему ты вместо этого ты абсолютно полностью отдаешься Богу, доверяешься Богу? 하나님을 그렇게 잘 믿는 것 같지도 않은데 Ну вот вроде, наблюдая за тобой, я не вижу хорошей веры в тебе в Бога. 하나님께 그것을 요구할 수 있는 자격도 없는 것 Более, ты 같은데 не достоин просить у Господа Бога такое. 왜 자기가 최선을 다 안 Но 하냐? почему ты не стараешься своими силами всеми решить эту проблему? 예, 맞습니다. 그런 사람들이 교회에 많이 있어요. Да, это правда. Очень много таких людей у нас в церкви. 그러나 Но 그런 사람은 교회는 다니지만은 하나님의 말씀이 아직 머리에만 있고 삶 속에 없는 거예요.
Да, очень много людей таких посещает церковь, но эти люди, несмотря на то, что они посещают церковь, они не имеют Бога в своей жизни. 그러나 그 사람은 소망이 있어요. Но у этого человека хотя бы есть надежда. 왜냐하면 말씀이 일단 머리에 들어왔대니까. Почему? Потому что все равно умом своим они принимают Слово Божье. 이제 좀 있으면 가슴으로 내려갈 Знаете, 것입니다. буквально через некоторое время вот это Слово Божие, которое у них есть в разуме, оно опустится до сердца. 일단 하나님의 말씀 안에 있는 것은 축복이에요. Вы знаете, в любом случае, если ты, каким бы ты ни был, если ты пребываешь в Слове Божьем, то для тебя это благословение. 자, 여러분들 Дорогие мои, 지금은 어떻게 보면 참 어려운 때죠. действительно, вот когда смотришь вокруг себя, сейчас кажется, что очень трудно. 내가 지금까지 살아오면서 이런 경우가 없었어요. Вы знаете, до сегодняшнего дня в моей жизни не было такого случая. 온 세계가 난리야. Но вот посмотрите, сейчас весь мир, он в каком-то паническом состоянии. 코리아는 옛날에 전쟁을 했어요. Но вот смотрите, ведь мы все прекрасно знаем о том, что вот в Корее была раньше война. 전쟁을 하면서도 주일날 예배를 Вы 드렸습니다. знаете, вот тогда, вот в военное время, когда была война, они в воскресенье поклонялись Господу Богу. 전쟁을 하면서 금요일 날은 밤새면서 기도했어요. Несмотря на то, что была война, но они всю ночь напролет взывали в молитве Богу. 지금은 예배 드리지 말라는 А 거예요. сейчас, посмотрите, запрещено там, в церквях, проводить богослужение. 나 이런 경우는 처음 봤어요. Знаете, такое я вообще в своей жизни впервые встречаю. 자, 그뿐이 아니죠. 지금 난립니다. Вы знаете, не только это, но сейчас везде, повсюду просто паника. 사람들이 두려워서 바깥에 나가질 못해요. Люди от страха не могут выйти из дома на улицу. 그래서 어떤 남편이 이제 뭐 인터넷에 글을 올린 걸 봤어요. И поэтому я видел, как вот муж, глава семьи написал в интернете. 야, 코로나 비루스 너무너무 나는 우리한테 너무 축복이래. И он 자기한테는. говорит, о, коронавирус, для нас, говорит, это великое благословение Божье. 왜냐면은 Потому что, 부인이 어디 놀러 가자는 소리를 안 해. говорит о том, что, почему? Потому что жена, говорит, не просит меня пойти куда-то погулять. 어디 뭐 사달라고 저 갈레리아 가자 뭐 이런 소리 안 И 한다는 знаете, 거예요. говорит, моя жена, говорит, перестала теперь просить меня, пойдем в галерею, хочу что-то купить. 그냥 집 안에만 있는 겁니다. Она находится только внутри дома. 그게 뭐야? 무서워서 어디 가질 못한다니까. Это значит о том, что просто из-за этого страха, из этой болезни она никуда не может выйти из дома. 할 수 있는 걸 못 하고 있어요. Она не может делать то, что хочет делать. 여러분들 이렇게 어려운 때이지만은 그러나 한편으로는요, 이것이 이런 환경이 내가 믿는 자라는 것을 확인하고 오히려 잃어버렸던 감사와 사랑을 회복할 수 있는 시간이에요. Дорогие мои, да, конечно, для всех нас это очень тяжелое, это очень тревожное, беспокойное время. Но с другой стороны, вот это вот время, которое позволяет нам проверить свою веру и благодарить Господа Бога за все то, что Господь Бог, Он делает в нашей жизни. 아무것도 못하고 두려워하는 사람들을 보면서 저분이 우리 하나님을 믿으면은 담대할 수 있을 텐데. Вы знаете, глядя на тех людей, которые не веруют в Господа Бога, но при этом они находятся в панике, они находятся в такой большом страхе, глядя на него, ты, наверное, можешь подумать о том, что как было бы хорошо, если бы этот человек уверовал в Господа Бога, то, наверное, бы страх покинул его. 그렇게 말한다는 것은 내가 좀 믿는 사람이라는 뜻이잖아. Если ты думаешь так и говоришь так, то значит, что ты верующий человек. 내가 이렇게 믿는 사람이구나 하는 것을 확인한단 Вы 말이에요. знаете, таким образом ты можешь действительно проверить самого себя. Оказывается, я такой верующий в Бога человек. 그래서 그렇게 해주신 하나님 앞에 새삼스럽게 감사하는 И 거예요. поэтому, конечно же, ты невольно начинаешь благодарить Господа Бога, Бога, который дал тебе такое в твоей жизни. 그리고 그분께서 허락해 주신 귀한 축복들을 다시 한번 생각하면서 И еще раз ты начинаешь думать о всех тех благодеяниях, которые Господь Бог, благословения, которые Бог даровал тебе в этой жизни. 하나님 감사합니다. 할 수 И, 있다 이 말이에요. и тогда ты действительно невольно будешь благодарить Господь. Спасибо тебе за все. 믿는 사람과 믿지 않는 사람의 차이는 어디서 나타나느냐? 환란 속에서 Но вот 나타나. посмотрите, пожалуйста, когда мы можем видеть четкую разницу между неверующим человеком и верующим человеком, это когда наступает вот такая скорбь. 여러분들 하나님이 내 삶 속에 있다. 범사의 나랑 함께 하신다. 이것만 확신하면은 우리는 두렵지 않습니다. Дорогие мои, если я действительно буду тверд и уверен в том, что Господь Бог, Он всегда со мной, то я не буду бояться. 오히려 내게 능력 주시는 자 안에서
내가 무엇인지 할 수 있다고 Наоборот. 외치면서 나갈 수 있어요. Наоборот, я могу действительно уверенно провозгласить, я все могу, укрепляющий меня Иисусе Христе. 아멘. 아멘. 이게 바로 하나님의 생각을 가진 결과인 거예요. Вот это вот результат того, что ты имеешь Бога в своем сердце. 자, 여러분들 결론적으로 그러므로 이제부터 하나님의 말씀을 무조건 받아들이세요. И поэтому вывод только один. И всего этого мы должны, безусловно, без всяких вот других вот мыслей, почему и зачем принимать Слово Божье. 믿으면 믿음대로 되게 하십니다. Почему? Потому что если мы будем твердо верить в Господа Бога, Бог все сделает по вере нашей. 아멘. 그분이 이렇게 선포했잖아. Ведь Он же провозгласил нам. 너희는 세상이 감당하지 못하는 자라. Почему? Потому что ты победитель, и мир этот не сможет навредить тебе. 그럼 여러분들 할렐루야 하세요. Только по этой причине вы просто скажите «Аллилуйя». 너희 믿는 자들에게 이러한 표적이 Господь 따르리니 Бог, Он говорит, у верующих меня будут сопровождать сии знамения. 너희가 내 이름으로 귀신을 쫓아낼 것이며 Именем Моим вы будете изгонять 새 бесов 방언을 말할 것이며 и будете говорить новыми языками. 기적이 на타날 것이며 Непременно будете являть знамения, 병든 чудеса. 자에게 손을 얹어 나을 것이라. Возложите руки на больных, они будут здоровы. 하나님이 나한테 선포하신 거예요. Знаете, вот эти все слова Господь Бог провозгласил лично мне. 그 말씀을 그대로 И 받아들이세요. вы просто с верой принимаете это Слово Божие. 너에게 능치 못할 일이 없다고 하나님이 선포하셨어요. Господь Бог, Он провозгласил, если сколько-нибудь можешь веровать, то все возможно верующему. 그대로 받아들이세요. Вы просто принимаете это Слово Божие таким, каким оно есть. 믿음대로 하나님이 되게 И 해주세요. тогда Господь Бог обязательно сделает все по вере нашей в этой жизни. 그래서 나는 하나님의 자녀다. Поэтому вы можете провозгласить, я чадо Божье, 나는 승리하는 자다. я победитель. 날마다 승리하고 Я хочу, 살아계신 주님 앞에 영광을 돌리는 여러분들 되길 Я 바랍니다. хочу, чтобы каждый день вы одерживали победу и были тем человеком, который каждый день славит Господа Бога. 아멘. 아멘. Аминь. 우리 다 같이 한번 기도하는데 Давайте все вместе помолимся сейчас. 아무리 세상이 그래도 하나님의 능력이 더 큰 것입니다. Дорогие мои, как бы этот мир не казался нам сильным, но сила нашего Господа Бога, она сильнее. 감사하게도 우리 러시아는 아직 비루스가 그렇게 이렇게 창궐하지 않는데 Конечно же, мы должны благодарить Господа Бога за то, что в нашей стране, в России еще не так сильно вот распространился этот вирус. 예수 그리스도의 이름으로 명령하노니 악한 세력들 그리고 질병들은 우리에게서 떠나가라 이렇게 И 기도하세요. давайте сейчас в молитве будем просто провозглашать во имя Господа Иисуса Христа Назарея, я повелеваю все болезни, все немощи, изойдите вон от нас. 그리고 지금 뭐 소록 쥐띠린가 몇 명이 있다 그러는데 예수의 이름으로 건강을 회복하게 Но 해달라고 сегодня 기도하세요. утром была такая вот сводка, информация, что здесь в России заболели 59 человек. Давайте мы во имя Господа Иисуса Христа просто будем запрещать этой болезни, этому вирусу. 우리 그저 어디야 왓츠업에 지금 세레게이 누구야? Цор. 그 목사님 위해서 И давайте будем молиться за епископа Белорусской церкви. Вы знаете Сергея Цвора, который сейчас находится в тяжелейшем состоянии. 우리 까북 전도사님 아이가 어저께 수술했는데 Ну вот Кто-то вчера вот здесь. утром, да, по-моему, Степану Карпуку сделали операцию. Не сделали? Понедельник? 본인이 아직 안 했어? Нет еще, да? Не 오케이 сделали. 건강하게 해달라고 요즘 기도해. Давайте будем просить, чтобы Господь Бог вмешался, и непременно ребенок был крепким и здоровым. 우리 자녀들 다 건강할 수 있도록 해달라고. Давайте будем молиться за всех наших детей, чтобы они были крепкие и здоровы. 기도합니다. Давайте будем молиться.